Всем привет! С вами Дима и это видео обзор питбайка Кайо 140 кубик. Вот так вот выглядит питбайк. Накатали мы на нем ровно 73,6 часов. Ну что расскажем. Питбайк сам по себе неплохой. Но вот у нас чего-то полезла резина. Вам должно быть видно, что вот некоторых шипов нет на месте. Так он довольно-таки неплохой. Стоят здесь, здесь, цепь стоит уже помененная, другая, более лучшая. Вот видно двигатель Кайо. Вот видно, что он 140 кубиков двигатель. Вот. Вот такой он у нас. Ручки мы поменяли на протаперы. Такие тормоза, все. Ручки отгибаются в обратную сторону, что если вдруг что, чтобы они не выломались. Такой вот он спереди. Наклейки мы свои поставили. Вот. Перейдем к плюсам и минусам данного агрегата. Плюс... Э, минусов у него довольно-таки мало. Резина порвалась немного. Ну и, в общем-то, больше никаких нареканий при езде не заметил. А, да, еще. Вот этот вот ролик... Он немного побился. Из-за этого цепь немного шелестит. Но это не проблема. Можно новый поставить. Колеса здесь стоят 12. -е, и здесь стоит 14 колесо. Вот Двигатель у нас такой. Вот мы на воздушный фильтр нулевик поставили. Э, Придумали сами поставить капроновый носок, чтобы он менее засорялся. Вот наш амортизатор. Вот идет наша резинка, чтобы амортизатор. Вот глушитель. Сразу говорю, что глушитель там пустой. Там ничего нет, это просто имитация. Вот ручка газа. Заводится он все, стартера нет. Он у нас без фары, обычный, хороший мотоцикл. Вот. Видео, как я на нем езжу, я скину ниже. но ну, сделаю Другой видеообзор. А так минусов мы не нашли, кроме того, что резина порвалась. Такой вот двигатель. Масло мы залили два раза. Матюль. Вот у нас сейчас. Сейчас. Вот у нас масло. Вот, у нас оно немного было белое, стало не такое. Заливаем 900 мл масла. Катались мы пока что на нем только летом и осенью. Зимой еще не катались. Придет зима, скину видеообзор, как я зимой на нем гасаю. Вот, на этом все закончено. Спасибо. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал.